Он же, видишь, Понял? еще до сих пор разгоняем. Кого? В плане. А кто до сих пор? Кто-то есть? Он ваш слушатель. А это будет планировать сам. Он его отсветит, потом будет сам. Дима, какой-то Антонов сидит. Там внутри. Втроем сейчас был куплен. Будто висит. О, сел. А какой звук там? Нет, ничего. Не свистит хотя бы. Он тоже смотри, подожди. Так классно. Медленно. О, смотри, смотри. А вот еще один снег. Это... Цветой, он коричневый цвет. Рыжий. Все. Нет, думаешь, у него есть какой-то порошок? Где-то еще один.